Здравствуйте. Всем здравствуйте. Ну вот как-то так. Эх, мы тут, конечно, с самого утра уже на даче в деревне. Но привела, полы я даже еще не мыла, я просто к этому не смогла приступить. В общем, только просто разложила, все стирать отправила. Здесь вот есть шторы, но нет карниза. Здесь, как обычно, все очень хорошо и замечательно. Включили батареи, включили полотенцесушители, но дело в том, что к нам сейчас приедет газовщик, и поэтому опять отключили. Вот они поработают, и мы... Еще одна спальня. Да, у нас пустовато, но вот мебель покупать мы пока не торопимся. Нужно разобраться, подумать, что и как. На первом этаже нужно кухню еще делать. Это не сделано у нас. Ой, все съела. Я вам просто хотела показать, что вот мухи какие-то валяются. Это я еще не делала. Я вам хотела показать. Вот такие горы. Это понятно. Это я уже сделала. А вот газовщик, видимо, едет. Это мандарины. Да, это мы. Анатолий, это мы. Вот. Представляете, такие синие горы. Так, тут надо все очень осторожно. Ну что, буду все постепенно, потому что теплые валеночки, да, у нас. А ты сиди здесь. Здесь тепло и хорошо. Внизу ничего не обустроено. Кухню мы так и не сделали. Гостиной только ремонт. Ну вот, собственно, цвет стен пришлось поменять. Что-то пошло не так. Стала от нас, помните, в одном из видео рассказывала, стала отваливаться штукатурка, что-то не так пошло. Ну, в общем, он получился более персиковый, я такой не хотела. Ну, ничего, в принципе, ничего. Вот с таким полом очень хорошо. Девочка приехал очень хороший. Здесь, конечно, бардак. Здесь бардак. Привезли всякие теплые пледики. Ой, вот они идут куда-то проверять там. Камин работает. Сейчас мы затопим. Это кухня. Она пока в таком состоянии. Все новое, пахнет новым, а ничего не сделано. Это варочная поверхность, она не старая. Это наша из Батуми. Мы там поставили новую, которую купили, а сюда привезли эту. Но просто пока ее еще некуда ставить. Это старая мойка. Но я, в принципе, это летом уже показывала. Это мои заготовки. Помидоры крупными кусками. Это рыба. Ой. Так. Сейчас будут здесь работать. Мы снимаем. Потом у нас еще там белье должно постираться. Нам некогда. Мы уже устали. Здесь, по-моему, что-то было. А кто-то перила делал отсюда. Ой, боже мой. Не бойся, маленький. Здесь просто звуки такие, эхом. Ты здесь сиди, тебе здесь тепленько. Тебе специально постелили новенький пледик, тепленький. Все, сиди. Вот такие дела. Вот такие дела. На самом деле покрывало абсолютно чистое, но оно как-то висело у мужа, абы как. Поэтому, соответственно, оно просто мятое. Хотели поехать в Азургети, посмотреть кое-что по хозяйству и продукты, но вот приехал газовщик. Сейчас подумаем, сколько они будут заниматься. Сейчас еще только 2 часа. Ну, посмотрим. Может, и съездим в Азургети. Что там такое? Какая пальма красивая у наших соседей. Вот этот лимончик. Чудный, очень вкусный. Ой-ой, побежали, побежали, побежали.
Ух, с гор такой чистый воздух идет. Батарейки. Ой, ой. Как городская кошка называется. Не бойся. Не бойся, на кровать прыгай. Прыгай на кровать и все. Это мы делаем, насколько я поняла, с газовщиком. Это вторая точка газа. Вторая точка газа. Сиди здесь, Кася. Здесь на самом деле тепло. Хоть батареи даже уже успели нагреться. Вот, ложись здесь и лежи. Ничего не бойся. Я тебе постелила тут. Лежи. Сидим, греемся. Корзинку бы надо купить. Ну, полы мы завтра уже. Завтра. Завтра у нас отключают свет с 11 до 5. Вот. Ну вот газовую, может, и подключим. Газовую эту поверхность варочную. Тогда там не беда, то, что света нет. Ну, единственное, что интернета не будет. И нельзя будет включить отопление. Сейчас вот все включили, все работает. Видите, еще шторки бы сюда, конечно, повесить. Вот все эти нужно все делать, нужно все подбирать. Я делаю это не спеша. Потому что вот у нас, например, не было варианта, мы не знали, что нам вот за камин поставить. И вдруг в одном из магазинов я увидела вот эту плитку. Потому что отдельно кирпичики здесь тоже продаются. Но вы себе не представляете, только большая партия. А нам надо было вот что здесь, 2 квадрата, да? Нет, так было никак. Пол помоем завтра. Так, потихонечку все. В принципе, надо будет подмести везде, потому что, когда ребята заканчивали работу, они вот немножко вот это вот белое было от побелки, от всего вот этого. Вот это опять грязь легла. Так что... Так, какой-то большой, какой-то... Не надо нам никаких шмелей. Да. В общем, сидим, смотрим, греемся. Ух, здесь какой жар. Здесь такой жар уже идет. Ну, надо прогреть дом, конечно. Всем спасибо за просмотр. Сейчас пойду монтировать видео для вас. Выставлю его, покажу вам. Приходите ко мне на канал. Продолжение следует. Приходите к нам на огонек.